Бесплатное и самое лучшее удобрение всех времен. В пропорции 1 к 1 смешиваем сорняки и воду, лопухи и пырей. В общем, любые сорняки. Крышкой это все накрываем и на 4 дня на солнышке настаиваться оставляем. Через неделю получаем супер удобрение. 1 литр удобрения надо разбавить на 10 литров воды. В этом удобрении есть все необходимые вещества для наилучшего развития растения. Томаты, огурцы, кабачки. Поливаем этим раствором в пропорции 1 литр на 1 куст. Подкормку делаем раз в 2 недели. Это и вправду самое лучшее удобрение. Урожая будет море. Кстати, садовые и дачные секреты, которые никто не говорит, у меня в Телеграме. Переходи по ссылке в шапке профиля или ищите в поиске Телеграм. Задорный садовник.